печальную историю его, улет на глазах разрешил его. Через его сердце залилось прорастать, кто его любил, тот скоро начал. С червоним билетом новая состава месяца, что последним временем чудится сон. Множество закатов повстречали на пути, всю страну чудесливая сразу обойти. А младший брат на ночи был, тем, кто не скажи себе, угодил. Этими детям не очнулся ото сна, я увидел Алису, что волшебная страна. Началось все заново там, где течет река. Пятую Алисы стала дочка рыбака. Ни души не чаял ее старенький отец, кто мечтал красавицу отправить по длине. Но ужасный зверь таился в глубине реки. Темный, отвратительный, хотел ее руки. Раз хотел на лодке мимо Рима проплывал, и с тех пор никто его и дочку не видал. Стал шестой Алисою талантливый стрелок, мог в любую цель попасть, легко спустив курок. Мальчика одноглазый, захвативший темный лес, он дрожать заставил весь народ страны чудес. Но прицел однажды по ошибке соскочил, и пистолет на площади мальчишка застрелил. Но народ не смог простить ошибки роковой, за нее Алиса поплатилась головой. А зимой Алисой стала девушка одна, во дворце служанкою работала она. Платье королевы обожала примерять, и вертелся в зеркало мотивы напевать. Но стен дворца восстал гневанный народ, и Алису потащил на эшафот. Платье королевское одетая она, пламени костра была до пепла сожжена. Сколько в мире Алис не сосчитать, все забыли, что их вначале было 5. И что не день, то во дворце прекрасный бал, ведь их так много в стране зеркал. А встретил новую Алисою 8, порошки и травы все имел он под рукой. Жизнью человеческих отшельник знал секрет, обещал, что проживут больными сотни лет. Но дрогнула однажды целителя рука, и он насыпал слишком много чудо-порошка. Но игрушкой стал в гадовской стране, этим бедным душам вечно жить в кошмарном сне. Девятая Алиса, что вошла в страну чудес, веселая девушка была, спустившаяся с небес. Ходила по лесу одна с улыбкой на устах, никто не думал о коварности в ее глазах. Но конец печальный поджидал Алису дом, дух Алисы первой заточил ее во тьму. Если бы не блеск ее таких коварный глаз, было все спокойно, так же, как и первый раз. 10-ю Алисой стала дева молиться, да дева потеряла неземного и отца. Но поражала красота всей юной девы той, что не могла сравниться с королевой красотой. Однажды буду девушку в лесу вдруг повстречал, он был давным-давно слугою королевы
волшебною гадалкою слыла, судьбу свою узнать не приходили вновь и вновь. Она им говорила, будут счастье и любовь, но королеве предсказал смертный час она, и башня Молодцовую была заточена. Хоть королеву властную убили в этом сне, гадалка все томится в Молодцовой той тюрьме. Если быстро пробежаться по берегу реки, то на кладбище в лесу окажешься вдруг ты, и вместе с зеркалом сможешь ты найти даму с сердцем на груди. Девушка Кортеса стала новой живой сна, и все препятствия страны чудес она прошла. В чудесном городе нашла она дворец, но там и оказался ее жизни вдруг конец. А в этом тонком теле очень сильная душа, а ведь была она, как королева, хороша. Теперь у королевских ног крови лежит она, дождалась других колец волшебная страна. 13-я девушка пришла в страну чудес, быстренько оправилась, пошла в запретный лес, но идя по красным отпечаткам поняла, что в лесу девица совершенно не одна. И девчушка убежала из леса сама, ведь она в стране чудес не знала никого. И эта девчоночка Алисой не была, и в лесу проклятом ее смерти не ждала. Направилась девица-то на площадь главную, узнала про печальную Алисы историю. Видит это дело возле леса хрупкий дом, вокруг него ходили ловы ночью и днем. За убийствами Алис стоит белый король, в свою очередь я была Алисою 8-й. Пересыпав слишком много чудо-порошка, по воле короля теперь охотник на века. Девушка услышала рассказ кота и с печальным взглядом посмотрела на него. Желанием отомстить она за всех мертвых Алис залезла в кроличью нору, что круто вела вниз. Девочка спустилась резко в логово врага, заглянула прямо в его злобные глаза. Все Алисы ведь погибли по твоей вине, но я же не Алиса, и я отомщу тебе. Белый кролик посмотрел вдруг на девицу ту, его словно сил твердила, глаз не отведу. Она же не Алиса, чем и с нами жить, значит нужно ее убить. Началось сражение серьезное в ту ночь, страхи и сомнения они загнали прочь. Девушка сражалась прямо рядом с тем котом, ничего не зная о сопернике своем. А сколько длилась драка, не знает же никто, но тут взорвалось логово вдруг короля того. Из пламя вышла девушка, кот на ее плече, отомстив